Семечки бомбони. Смотрим выступление Жу Шена. О, красный-синий. Между злом и добром. О, шепот. Это синий. То есть холод. Шепот. Ой-ой-ой. Знаете, как вот есть мелодия с Гарри Поттера, вот песенка, да, она пугает, хотя кажется, что вроде мило исполняется. Есть то же самое, здесь мелодия такая, знаете, наступательная, то есть, знаете, словно ты идешь, а пол скрипит, вокруг какие-то странные звуки, шепоты детей. И вот сейчас сочетание с его голосом, вот создается вот какая-то такая ужасная атмосфера, пугающая. Но он сам немножко боится. Хотя он говорит там тише, типа, хотя он и так разговаривал почти шепотом. То есть, это еще тише, то есть, какое-то зло где-то спряталось и готово вылезти, поэтому надо быть аккуратным. Он сейчас проснется в нем зло. О, дыхание, блин, атмосфера, вышка. Пошла, о, пальчики. Сейчас было очень завораживающе. Он как вампир, который пьет кровь без остановок. То есть, ну вот представьте, да, он выпивает, он уже опьянен кровью, опьянен жаждой крови. И он вот так весь в крови, вот так вот танцует, наслаждается этим моментом, ловит кайф и наслаждение от этого. Его голос завораживает нас, он гипнотизирует нас. А вампиры что умеют делать? Они умеют гипнотизировать, они умеют внушать. И еще в начале он, знаете, вот пел и летал. То есть этот вампир, как Дракула, может превращаться в летучую мышь и летать. Пока все сходится, так что посмотрим, что он покажет нам дальше. Пока он вампир. И его внешность, да, вот немножко худощавый, скулы видны. Ну, такой цвет хорошо подобран. Вау, отлично, ребят, отлично, феноменально. Очень расслаблен, уверен. О. Вот эти вот это нотка наслаждения, я не знаю, как это описать даже, это
эти вот звуки, то есть они словно, вот он реально, ну, скажем, словно под наркотиком, да, то есть его наркотик это словно кровь, да, ну, мы рассматриваем все-таки его как вампира, как вампира. Ой, какой переход резкий, хорошо. Актерское мастерство снова демонстрирует нам. Ну, вокал, да, кажется, записан круто. Вот эти звуки, они погружают в историю, погружают. Это выкрик последний, да. Ну, это феноменально, эпохально, это то, что сердечко. Мне даже паузу не нажимать, смотрите, все. Даже телефон не хочет переключать нашего героя. Вау, еще раз вау. Все его вот эти вот маленькие деталечки, вот эти вот движения плавные, да, вот расслабленность какая-то, при этом в этой расслабленности ощущается уверенность, плюс его лицо, его костюм, его манера подачи, то есть как он вот артистично все это делает, эти вот дополнительные вставочки вставляет, его весь вообще диапазон, как он вот голосом манипулирует оттуда, сюда, туда скачет, этот, все отличненько. И это погружает в вайб. То есть мне самому хочется подражать ему, мне хочется самому двигаться. Это, знаете, как словно ты поставил какой-то фильм, например, вот ты не спортсмен, ты посмотрел фильм про спорт, и такой, пойду заниматься спортом. Либо смотришь фильм про бои, и ты такой, оба, ну что-то там воображаешь себе, типа, ты тоже боец. И вот тут такое же, мне хочется стать этим же персонажем. И он дал прочувствовать, ощутить себя в шкуре вот этого персонажа. Это круто. Концовка феноменальна, эпохальна, божественно, ребят, это было божественно, даже по-дьявольски. Дьявол любит детали, поэтому здесь было все отменно. Атмосфера пугала, в конце так вообще был полный хаос. Он вот открылась когда черная дыра, которая была вот всех захватывала все. Так скажем, он и есть черная дыра, и все внимание, все, да, внимание зрителей, абсолютно все внимание было только на нем. И он, ну, у него это получилось, причем реально получилось. Словно раньше он не был таким, и вот он, как персонаж какого-то аниме, ушел, начал тренироваться, вернулся, и боже мой, зло. Вам лучше с этим парнем уже не драться, потому что он вас просто так вот щелбаном уже уничтожит. Вау, эпохально. То, что запомнится, мне кажется, на очень долгие года, так как он здесь совершенно иной. Ведь раньше он пел, да, как я уже говорил, просто необычным голосом, но здесь он уже демонстрирует там просто крутые, невероятные штуки. То есть он показал, он вышел за свои рамки, причем во всех диапазонах ее. То есть он и в актерском мастерстве он стал более высок, в этих движениях тоже еще более выше, в голосе он тоже стал более высок.
Так что подует ветер перемен. То есть он словно этим показывает нам, что вот все будет хорошо. То есть он говорит нам, вот я смог поменяться, и этот ветерок сейчас дует в нашу сторону, и поэтому, скорее всего, что-то может и измениться. Вау, словно посмотрел фильм. Отменный фильм, пугающий, хотя, в принципе, никого и не было, кроме одного персонажа. Ну, вау, фильм чертовски круто, ребята, добра позитива, чики-бомбоны.